комнате должен появиться декоративный камин. Его портал изготовлен из литьевого мрамора. Этот материал обладает качествами, превышающими свойства натурального камня. Он сделан на основе мраморной крошки, не имеет микротрещин и внутренних пустот. Этим и объясняется его прочность. Поверхность портала покрыта специальным составом, который защитит его от влаги и солнечных лучей. В комнате появился полупрозрачный, светящийся изнутри портал для камина. Он сделан из литьевого мрамора. Это искусственный оникс, имитирующий натуральный камень. Так. Цвет может быть абсолютно разным. Вот цвет морской волны, например, да? Слишком насыщенный для этой Слишком комнаты. насыщенный. Смотри, есть такой вот прям малахит. Да, бывает, смотри, даже розовый. Ну, прекрасно было бы в детскую комнату какую-то. И Очень самое главное, приятно. что они все работают на просвет. Даже есть такой с блестками. Ой, с блестками девочкам все нравится, что с блестками. А почему блестки ты не стал использовать? Перебор. Все должно быть в меру. Все должно быть спокойно. Вот в этом интерьере должно быть спокойно, несмотря на всю нашу цветовую гамму. Она кажется яркой сейчас, да, такой насыщенной. На самом деле литьевой мрамор – это уникальный материал, ну, о его свойствах мы расскажем вам чуть позже, когда здесь появится Его Величество. Камин. Да. Мужчине с каменными мускулами рассказать об очень надежном материале. Дело в том, что камин, так же как и портал, сделан из литьевого мрамора. Он не просто крепкий, он в 3 раза прочнее натурального мрамора. И даже если в ходе эксплуатации на камине образуется трещина или скол, ничего страшного. Мастер просто заполнит скол тем же материалом, заполирует поверхность, и камин будет как новый. Литьевой мрамор часто используется на кухнях, в ванных комнатах. Его не разъедает щелочь, кислота. Хочу себе что-нибудь из этого материала. Столешницу. Да. Камин. Да. Раковину. Да. Все. Все хочу из этого материала. Умею я убедить мужчину.